Доброго дня. Сьогодні ми будемо говорити про таку дуже цікаву тему, як ЖКХ, і наскільки зрозумів, зараз дуже актуально для України. От. Під час модернізації та розвитку ЖКХ в усіх учасників процесу часто виникає багато питань: як модернізувати, що модернізувати, яке використовувати обладнання, які технології, хто може в цьому допомогти? І найбільш часте питання. Де і як взяти на це гроші, От, сьогодні ми хочемо на діючих прикладах показати, дати відповіді на озвучені питання та показати, що в Україні є міста та комунальні підприємства, в яких вже впроваджуються нові енергоефективні технології, зменшується споживання газу та підвищується якість послуг житлово-комунального господарства. От проблеми міст в Україні досить спільні. Відрізняється тільки масштаб і ступінь запущеності. От, це холод в квартирах, це холодні стіни, це неізольовані труби, великі втрати на в будинках, великі втрати тепла на трубопроводах, втрати води. І болюча проблема для України газ. В містах сфера ЖКХ являється одним із найбільших споживачів газу. Причому, враховуючи політичний момент, споживач, який не доплачує, тобто постійно входить в борг. Те, що може бути в українських містах, теж зрозуміло, це теплі батареї, комфортні умови для проживання, ізольовані стіни. Доставка налажена, доставка тепла, встановлені лічильники, проєкти по газозаміщення і багато-багато таких технічних деталей, які, в принципі, всім відомі. Тому для кожного директора комунального підприємства і для кожного мера завжди постає питання, що він може залишити після себе. Це не вирішені питання, які накоплюються завжди в геометричній прогресії. чи... фундамент для процветания наступных поколений. Здравствуйте. Действительно, в Украине уже есть богатый опыт, как работают технические консультанты с управляющими компаниями. То есть я хочу привести опыт собственный, который был опробован и как бы, реализован в нескольких городах Украины. Одним из э, больших опытов, которые мы получили, результатов, которые мы достигли, это были города Смела, э, в Токмаке, в Луганске, в Одессе. В, в этом году мы планируем Шепетовку начать работу и по Малину. Я хочу затронуть э, те результаты, которые мы достигли в Смеле. В этом году, после длительного, мы полтора года изучали ситуацию по городу, рисовали схемы карты водоснабжения, схемы теплоснабжения. Нам удалось восстановить, реконструировать 13 скважин, установить 9 новых скважинных насосов, после реконструкции, после анализа реконструкции города и сетей заменить 11 насосных станций на повышение давления. Естественно, была снизена задолженность по заработной плате. Инвестировано более чем 330 тысяч гривен в реконструкцию фильтров. Какой подход в целом преследуется и в чем особенность работы консультантов технических с управляющими компаниями? Потому что мы рассматриваем город не локально, как реализация какого-то местного небольшого проекта, связанного с реконструкцией непосредственно насосной станции одной. Мы рассматриваем систему комплекс в целом. Если рассматривать смело, то нам удалось за счет Перераспределение потоков воды по городу снизить потери по воде более чем на 15%. Мы направили воду непосредственно в те дома и повысили давление установкой 11 насосных станций, в тех домах, в которых непосредственно необходимо повышать давление, не поднимая давление воды в городском водопроводе. Это позволило нам сократить более чем на 40% по экономике электроэнергии, ну, как бы, чтобы было понятно, то есть уже нужно было эксплуатировать не большие насосные агрегаты мощностью более чем 200 кВт, а установить насосные агрегаты по 100 кВт для обеспечения стабильного давления гарантированно на низкоэтажный сектор города и после этого установить повышающие насосные станции непосредственно на жилые дома, 9-12 этажный. Спасибо. Здравствуйте. Как говорили коллеги по отрасли, существует проблема модернизации систем ЖКХ в Украине. По экспертным оценкам, для комплексной модернизации объектов ЖКХ нужна астрономическая буквально сумма в более чем 200 миллиардов долларов. Это превышает ВВП украинский. Как решить проблему? Решить проблему можно, поднимая тарифы, либо как-то еще – как показывает практика управляющих компаний, в частности, тарифы можно не поднимать, но одновременно и проводить модернизацию, и повышать качество услуг, и, что главное, позволяет создавать условия, при которых... Функционирование объекта ЖКХ становится рентабельным. Те объекты ЖКХ, которые сейчас находятся в немодернизированном состоянии, они убыточны. Повышать тарифы невозможно значительно, потому что даже сейчас существует проблема невыплат населением платы за услуг ЖКХ. Чтобы такая ситуация не возникала, Ассоциация энергоаудиторов предлагает проводить энергоаудит, ставить более эффективные котлы, насосы, термоизоляцию. И экономия может достигать до 40%, учитывая, что в структуре себестоимости, например, поставок горячей воды, процент стоимости топлива сейчас составляет около 70%, может быть, эта доля снижена до 50% и даже чуть менее.